Нижняя мыла. точка получается. Куда а? же ее можно тогда откачивать? А тут насос работает. Где? Это ну Эй, уже глубину. Выкачивали в те годы, когда это выкачивали туда на отечестве. На саму улицу там есть канавка. что Петрозаводскую 21 купили? Ну там есть канавки. И потом и на номер 3. У меня вот так вот над уже... Здесь тоже. Вот Но у нас не бетонированный бит... через... двор. Получилось, что вся вода пошла в, в Потому что осадки хотя бы осадки нет. А у нас дренажи работают, а толку не сапоги расклеились, так я, это слава богу, что папа только не так что Сапоги запасные папа. Убирали вечером, проснулись Я сейчас я поубирала по или боюсь, что вот-вот вода бурненько. Я поубирала все постелки, вода холодная, стоит. Котел включила, у меня холодина в доме, из-под гор. вот так уже потолки зеленые, все на свете. Ну разве можно? С этими дренажами вечно проблема. То свет отключать, то дренажи поломали, стоит. их ну вот такие погоды, но нужно же немножечко хоть включать эти тренажеры, чтобы они начали с дожи. Включайте, пусть работают 40 градусов, выключайте.

I don't know.